А то мы стоим. Ну, всем известно, что поэты — это великие иллюзионисты, заставляют людей верить в неизвестно что, и сами, как дети, в это верят. Четыре иллюзии. Могучие руки бросают меня в снег, а я дитя, не знающий ничего, совсем-совсем о беспамятстве взрослых суровых будней. Мое имя — Восторг. Остальные верите не по мне, и пусть меня маленькой смешной Любашей зовут. Я вырасту, и тогда вот какой высокой любовью буду. Каблучки. Этот парень плечистый рядом со мной. Старший брат, верный друг и защитник, всесильный, задорный, надежный. Никогда не обидит, я знаю, он просто родной-родной. И пока не влюбился в другую, под горькие слезы мои готов подставить плечо. Я поплачу немного, может. Я не я, а любовь, забывшее слово «нет». Рядом он. Он притягательный, только мой. И как я не любит любви спектакль. О, когда мы вдвоем за небесье парад планет, изумляется шар земной. Но кто не был взахлёб в любви, тот меня не поймет никак. Ангелок, амур, я держу его на руках. Носик морщит смешно, и ладошки груди подставляет, и счастлив этим непоседливый озорник. Сын, подарок на все века, для него я богиня, мать, нет, вселенная. Похоже, уснул грудничок, за которого я в ответе. Я люблю их всех, пролетают крылатые дни. Повезло? Нет слов, я слова забываю с ними, разыграется. Соблазнит, удивит, защитит, починит. Неспроста, ох, нет, мне так дороги все они. Сильный папа, надежный брат, пылкий муж, да сынок родной. Джентльменский набор какой, а? Все четыре в одном мужчине. Сезон любви. Как проклятой приходится работать. Ты требуешь и ласки, и заботы, а я с тобой нежной быть должна. И осенью, и летом, и весною люблю тебя, хотя любви не стою. Зимой тебе я просто не нужна. Ты не выносишь праздности и лени, и я перед тобою на коленях вершу свои нелегкие труды. И испытуя преданность рутиной, отчаянно борюсь с твоей щетиной. Хрипишь воды. И я несу воды, меня друзья обходят стороною, когда ношусь с любовью земною. Хотя она скорее тяжкий труд, сезон любви не мыслю я иначе, пусть иногда в изнеможении плачу. Сказать нормальным людям не поймут, но отдаю себе отчет прекрасно, к чему тебе меня кормить напрасно. И потому пошу на результат, работу в срок я снова сдам послушно, в твою взаимность верю простодушно, как и однажды. Опять смолчу, как переутомилась. Придет зима, и я впаду в немилость. Весной начинать опять с нуля. А я сперва, дуреха, полюбила тебя за то, что ты меня кормила. Прощала щедро, лень мою, земля. Это удачная зависимость. Городская побосенка о квартирном вопросе. Эпиграф, да простят меня Наташки, не со зла, ей-богу. Пятиэтажка с именем Наташка, хлебнувшая судьбы многострадальной, вздыхает, обзавидовавшись тяжко. Красавица с фигурой идеальной. Красотка, новостройка Элоиза, что сверху вниз взирает эпатажно. А этот человек, что смотрит снизу на них обеих, наш инвестор Сашка. Он молодой, амбициозный мачо, офшорной фирмой тягловая лошадь. Но жизнь, поди, сложилась бы удачней, будь у него столичная жилплощадь. Поддавшись откровенному релизу, готов отдать последнюю рубашку. Он пылким сердцем выбрал Элоизу, но денег хватит только на Наташку. Эх, что поделать, нынче жизнь такая. А это кризис Сашки впился в ногу. И иезуитский парень, намекая, хватает на Наташку, слава Богу. Немножко лирики. Пиши влюбленную женщину поэт.
Летай стихи о женщине, поэт, слова любви и строки восхищения. Сразись с молвой, что сотни долгих лет казнит ее за его прегрешение. А ты неси сквозь пламя на руках, закрыв ее собой, вот светлый воин, даря любви бессмертие в веках. Иначе быть мужчиной недостоин. Ты будешь прав, а не писака тот, что в ненависти, яром иступлении свой ложный опыт нам передает. Клеймо из поколения в поколение всех женщин неумело причесав, тупой гребенкой личных неуспехов. И вот о них поток недобрых слав уже плодит общественное эхо. А разлюбив не четвертую любовь, юнцам безусым, нынешним, грядущим, судьбы несчастной не узатурит. Не отрави собой малоимущим, пускай из них решает каждый сам, чего бояться, а к чему тянуться, и да помогут силам небеса найти любовь и в ней не обмануться. Пиши, влюбленный женщину поэт, тебя прочтут, твоим словам поверят, с великим даром ты явлен на свет. Попридержи, не голубя, но зверя. И еще маленький. Знать мир. Вновь мама донимает, взахлёб меня ругая. Причины я не знаю, и мой несчастье вид. Нельзя ж так мучить деток за полкило конфеток. Но мать так не считает и много говорит. Мол, ты не знаешь меры, как тот и тот. Примеры. А я и впрямь не знаю, откуда же мне знать. Не знал и слава богу, людей на свете много. Но все же думал долго, пытаясь вспоминать. Я знаю дядю мэра, соседку знаю, Веру. Слыхал я о Химере и тетеньках других, но я не знаю меру, хоть к милиционеру в участок против сквера за помощью беги. Он знает всех и всюду, я сведения добуду, и стану я за мерой следить из-за куста. Смотрел менты 5 серий. Опасно? Не поверю, от взрослых суемерий. Порядком я устал, пойду я к папе лучше, он худо не научит. Был в детстве пионером и парнем хоть куда. Спросил я, чуть не плача, но папа озадачил. Сказал, что знает мир, но только не всегда. Тема сегодняшней лекции. Прочитаю вам магнитную частушку. В школе физику учили о природе магнетизма. Разобрался в этой силе на примере личной жизни. Виноват во всем магнит, в телевизоре сидит, прячет в нем старательно полюс отрицательный. От него не оторвусь, мои глазки полюс плюс. Положительно к учебе заставляют относиться. Жизнь моя сложилась, чтобы надо многому учиться. Виноват во всем магнит, сразу голова болит. Как беру учебник, в раз плюсы сыплются из глаз. Прячу книгу в ранец я, к плюсу плюс не тянется. Положительный в душе я, отрицательный на вид. Подозрение имею, что виной всему магнит. Парочку вредных советов. Проверенный метод. Запретили? Ну и что же? Не купили? Не беда. Купят лучше и дороже. Разрешат и не гадай. Не грусти, не плачь, не ной ты на скамейке в скверике. А возьми повыше ноту, дай концерт истерика. Вредный совет футбольный. Главное, не растеряйся. Хлопай радостно в ладоши и кричи «Ура!» погромче. А друзья пусть смело хором гол орут и «Ай да снайпер!» Папа, чтоб не сомневался, сын растет чудесным малым. Будет он звездой футбола, окружающим на зависть.
особенно соседу, что кричит, руками машет и грозит серьезно пальцем из разбитого окошка. Такая история. Нам с братом однажды купили сачки. Держитесь, стрекозы, букашки, жучки, кузнечики тоже. Теперь мы вдвоем с оружием грозным по саду идем. Вот солнечный зайчик резвится в траве, щебечет на ветке певец соловей, сачки наготове. Однако вокруг не видно не только кузнечиков, мух. Куда-то от страха сбежали они. Как скучно, летемся по саду одни. Подумали после с братишкой о том, что лучше устроить забаву с котом. Василий был против, но только вначале. Его раз 12 с очком мы поймали. Но рыжий хитрец влез на старую вишню повыше, а из дерева деру по крышам. Придумаем что-нибудь, нам ли скучать. Ловили с очком неуклюжих утят соседских, а с ними на сетку несушку. Нас тоже поймали, но только за ушко. Пылятся сачки наши на чердаке. А завтра мы с папой поедем к реке рыбачить. Поэтому брату и мне купили две удочки, сносных вполне. Что сделаем с ними, мы долго не спорили. Но это, похоже, другая история. Эх, мычала корова, гудела пчела, и солнце играло лучами. Но без настроения Маша была и в свой день рождения скучала. Кудахтала квочка, кузнечик скакал, порхал мотылек над ромашкой, вдали беззаботно шумела река, смеялась подружка Наташка. А Маша вздыхала у всех на виду, не радовал торт очень вкусный. 6 лет мне, я выросла, в школу пойду, а взрослым будет скучно и грустно. Мария Столярчук, Мариуполь, да? Мариуполь. Так. Я вам расскажу отрывок из моей новой сказки. Собирались как-то раз трое братьев выпить квас. Или, может, выпить пиво. В общем, начали красиво. Старший Степа говорит: «Как душа моя болит, за отчизну мне обидно, все крадут, конца не видно. От народного добра что осталось? Ерунда. Это, братец, всем известно, брат Богдан поднялся с места. Я слыхал, лет через 5 нужно в Африку бежать, ведь Америке с Европой угрожают катастрофой, и Япония сгорит, упадет метеорит, на Аляске потеплеет, а Гольфстрим обледенеет, передвинется весь свет». Так, Ванюша, или нет? Ваня почесал затылок, сделал башню из бутылок и в ответ промолвил так: «Пусть я форменный дурак, только ваши катаклизмы не испортят мне харизмы. Я поставил нынче дом, вроде все гляжу при нем. И окошечки резные, и ворота расписные, есть и сад, и огород, и собака есть, и кот. Приготовил сруб для баньки, не хватает лишь хозяйки». «Верно ты, Ванек, сказал, похвалил его Степан. Вот и мне по долгу службы тоже, брат, жениться нужно. Многих я красавец знал, а жены не подобрал. Мне нужна такая дама, чтоб завидовал Обама. Гибкий стан и томный взор, чтобы светский разговор поддержать легко умела. Чтобы играла, чтобы пела, чтобы на разных языках лопотала. Ох и ах, чтоб держалась, как царица. Вот на ком бы мне жениться». А Богдан ему: «Жена сильной бабой быть должна. Вышла бы рудой, да с фигурой.
фигурой. Не стеснялась, чтоб натуры, чтобы чистоту блюла, зарабатывать могла. Не сорила, чтоб деньгами, чтобы голыми руками гвоздь могла бы распилить и коня остановить. Вот такую бы подругу я б назвал своей супругой. Ваня, тихо, что дурить? Главное, жену любить. Братья все в корчме допили, по домам идти решили. Вышли в поле, тишина и за тучами луна. Все в тумане, в белой муте, только камень на распутье. Посидели, погрустили, спичкой камень посветили, а на нем слова видны в стиле русской старины. Если ты пойдешь направо, ждет тебя почет и слава. Коль налево завернешь, злато-серебра найдешь. А коль звать тебя Иваном, как дурак, попрешься прямо. Да. Оба мы представляем славный трудовой коллектив комбината имени Ильича. Надо же сказать, заплатили что-то. Да, Ленин там до сих пор живет. Не понимая, принимаю все бремя раненного времени, и каждый миг обороняя запятнан времени ранениями, не проверяя, доверяю пришедшему не по прошествии, и в кровь стирая, оттираю от вездесущего существенное. Так уж вышло, что каждый фестиваль, наверное, в жизни многих из его участников порождает некую поэтическую волну, которая в определенный момент как-то угасает, но вот у меня тоже. И вчера окончил новое стихотворение. Надеюсь, все его помню. Рассечены. Всеми верами и правдами, как пилюлями аптечными, лечим душ ранимых раны мы, ставя новые, рассеченные. То, что было в нас хорошего, вовремя неоцененного, кем-то высшими раскрошено, кем-то низшими расклевано. Мимо ящиков раскиданы годы желтые, газетные, и читать, какие с виду мы, не желаю, не советую. Стали старыми, устали мы постоянно мчать по временной. Временное в постоянное, не переводя намеренно. Из автобуса маршрутного, зазевавшись на кокеточку, на последнем рейсе, шутка ли, мы проехали конечную. Несовпадение. Господи, сколько же вас одинокие, кем же вы брошены, камни несчетные? Несовпадения разные, многие, белому белое, черному черное, разные скорости, многие гордости, с кем-то опять на мгновение беглые, объединяясь
Навеки расходимся к черному черное, к белому белое. Несовпадения многие разные. К матери чертовой все перечеркнуто. Смотрим на праздное, пишем напрасное. Белым по белому, черным по черному. Сколько же вас, одинокие, Господи, несовпадение, что же вы сделали? Нам бы летать, а мы падаем в пропасти. Черные в черные, белые в белые. Вместо крестов позолоченных молоты, вместо елея смола. Помнишь, Россия, мы были так молоды, как ты, Россия, могла стяги червонные, заживо сброшены, выжжены, будто дотла, так изувечить великое прошлое, как ты, Россия, могла снова всюду кресты удушают нательные, слепят глаза купола, из богоборицы стать богодельнею, как ты, Россия, могла снова с молитвами лезем в голодные грязные лапы орла. Память разбита, народы расколоты. Как ты, Россия, могла? Ну, мариупольское стихотворение можно прочитать такое. Улицы Жданова, старого, зимнего. Юный мужчина и юная женщина возле беседки, окрашенной в синий, на первом снегу написали «Поженимся». Неторопливо, как будто из прошлого, рядом проходят преклонного возраста он и она. Проходя осторожно и глядя на снег, улыбаются. Вспомнилось. Лист календарный срывается. Спешные годы проносятся. Все те же некогда юный мужчина и юная женщина неторопливо идут по заснеженным улицам старым. Теперь Мариуполя возле беседки, когда-то окрашенной, тихо проходят влюбленные юные, что-то на первом снегу написавшие. Прошлое рвется под временем натиском, кажутся мертвыми годы прошедшие, но остаются бессмертными, кажется, улицы, город, беседка, поженимся. Ну и завершая. Я с огромным ехидством отвесил бы на спиральное млечное блюдице расчлененное тошное месиво запеченную жирную курицу. Это вам, мясоеды, пожалуйста, можно лежа и прямо на улице. А вам какую? А мне по поджаристей запеченную жирную курицу. Ничего, что не теми орбитами
пустяки, что в обратную крутимся, лишь бы доверху были набиты запеченную жирную курицей, и пусть катится все к своей матери и оттуда теперь полюбуется. Я дам новое имя галактике — запеченная жирная курица. Я мгновенно превращаюсь в фею, страхи полуночные развею, невидимкою плащом накрою и большой секрет тебе открою. Ты назвал меня когда-то ведьмой. Грех большой, но был бы он последний. Заклинаний я не изрекаю, на метле ночами не летаю, но пройдет примерно 10 лет, станет явным маленький секрет. Не ведьмак ты, милый, не поэт ты, милый, не ведьмак. Ты со мной дуэт поешь, чудак. Если строгий счет вести при этом, под плащом давно звучим квартетом. Ну, такое стихотворение лирическое. Мой милый, щедро сыпь мне соль на рану. Они сочится медом и вином, от грубых слов твоих не перестанут, и не срывать кровавых с них бинтов. И если сам лукавый крикнет «хватит», устал к нему я посылать чертей, моя любовь откупит и оплатит проезд из царства злобы и теней. Оставь те земли, что тебя питают плодами раздражения и вранья, надежда, вера и любовь спасают от гнева Божия, а с ними вместе я. Любить и ждать тебя не перестану. В болезни матерью заботливою вновь вернется хлебом и вином. Моя любовь, мой милый, щедро сыпнет соль на раны. Стареющая женщина ворчит. Ей холодно, частенько ноют кости, и утречка не радует, горчит. А дети вовсе редкостные гости. Что муж? Он ежедневно водку пьет. Давно в постели муж другую греет, и наплевать, что редко, что часто он болеет. Не запрещает материться род. И только память жжется горячо. Рука в руке по городу гуляли, им голуби о тайнах ворковали. И сердце к сердцу, и к плечу плечом. Теперь он шепчет: знал судьба моя. Закрыты в прошлое все выходы и входы. Цель главная пожизненно – семья. Все должники расписаны на годы. Пусть сердце гвоздь, и не один забит, осколки зла, но будешь ты богатым лишь женщиной одной, пускай ворчит, то, может быть, погода виновата. Тот видит старость, что это? Это тайного кот пора, или эхо бабьего лета, сон, быть может, не ждущий утра. Только ропщет на ветхость душа, ей совсем не нужны доктора. Не смущает, что не спеша, ты идешь, и весны пора. Не торопит твою благодать до столетия дошагать. Поизношенная родина, ветхий дом, в саду смородина, баржа старая притоплена, на мели сидит. Речка к дому подступилась, и крыльцо перекосилось, дверь со скрипом отворилась, плюнув пустотой. В дом родной вошла и ахнула, эхо от меня шарахнулось, рикошетом глухо бахнуло, в сердце гвоздь забит.
память дряхлою старухою заметалась над разрухою, из-за печки вместе с духами тошен ей покой. Одичалая, среди пыли я и плесени, по чердачной лезу.